Всем привет! Сегодня рецепт здоровья. Кому интересно, продолжайте смотреть. В период простудных заболеваний и вирусных пневмоний я решила приготовить натуральное лекарство для поднятия иммунитета, укрепления и улучшения работы легких. И для этого нам понадобятся листья алоэ и натуральный мед. Алоэ желательно брать трехгодичный. Листья срезаем, моем и убираем в холодильник на 5-10 суток для активации полезных веществ. Из листьев нам нужно получить натуральный сок. Для этого можно использовать мясорубку, блендер или соковыжималку. Я воспользуюсь соковыжималкой. У нас получилось 500 мл сока алоэ, и теперь нам нужно смешать мед и сок алоэ в пропорции 1 к 1. Переливаем в стеклянную баночку, добавляем мед, все хорошо перемешиваем, чтобы мед растворился, даем настояться и храним в холодильнике. Принимать можно по чайной ложечке 2-3 раза в день за 30 минут до еды. Можно также развести 1 чайную ложку в стакане воды и выпивать за 30 минут до еды 2-3 раза в день. Вот такой красивый коктейль. Всем крепкого здоровья, берегите себя и своих близких.